Здорово всем, с вами Александр и с нами Ace Combat 7. Так, дали мне, короче, игрушку. Одни хорошие, добрые люди поиграть. И это игра про самолеты. Короче, я ни разу не играл в самолеты, на самом деле. И я не знаю, конечно, как это будет выглядеть. Но давайте посмотрим. Так, чё тут? Лицензионное соглашение, тролливаль. Так, а где мышка? Мышка. Мышки, блин, нету. И Home and прокрутка. Да ладно. Блин, что за издевательство так? Вы должны принять лицензионное соглашение с конечным... Ну, блин, принять, да? Чё? Так. Компания, сетевая игра, тролливаль. Так, нет, мы это не будем делать. Давайте мы компанию сразу. Новая игра. Блин, надо было настройки зайти, на самом деле. Выбор сложности. Легкий. Легкий уровень сложности для тех, кто не знаком с серией Ace Combat. Да, блин, я вообще не знаком. Примечание. Уровень сложности не может быть изменен во время... Ага, прохождения игры. Стандартный уровень сложности для тех, кто уже знает элементы управления Ace Combat. Примечание. Уровень сложности... Блять. Ой, извините. Что делать-то? Трудный. Ну, трудный-то мы точно не потянем. Да и, блин, и стандартный, я, честно, не знаю, блин. Даже куда там что сжать. Так. Легкий для новичков. Не, ну давайте, ладно, стандартный. Все-таки легкий это, наверное, слишком. А мы по стандарту. Чей-то кто это? Смотрим. It does to me a hell of a lot. When I close my eyes, the sky in my dreams is a deep. Небо моей мечты. Чайку попить надо. Flying's in my DNA. Even so, my grandpa didn't want me joining the Air Force. He lost faith in the Ocean Air Defense the day my dad died in battle. You know, Abby, I wish you could see what it's like up there. Cruising above the clouds, the dark blue of the stratosphere. Nothing beats being at the controls and seeing it from the cockpit. Look here. Gramps tossed a magazine over to me with an article. Unmanned fighters are no longer a dream, it read. Pilots taking to the skies will soon be a distant memory. I don't see anything good coming from that. Короче, беспилотники будут. Lying smack dab in the middle of the desert west of here, there's a bunch of planes from the last war. Some of them have been mothballed, but most of them are just rusted piles of junk waiting to be scrapped. Gramps was really good friends with the super there, so he got to take whatever he wanted, Grandpa. No questions asked. That's how we got the parts to build our own plane. Now, when I say we, I mean me, my grandpa, and his old war buddies. I cut my teeth working with those geezers. They taught me their skills and some dirty jokes. But with their aging eyeballs and whatnot, I ended up having to do most of the work myself. I was at the airstrip doing some flight training when I saw it. A prototype drone. It wasn't much of a plane, more of a trash can with wings. Laugh at it all you want, kid. But technology's always changing. If you don't keep up with it, it'll leave your ass behind. It took 6 years and 8 months to get that engine running. And it took us another year and a half after that to finally get the balance of the airframe just right. I'd gone from being a little girl to, well, still a girl, just older. But now, I was all alone. Wherever the souls of my gramps and his pals are flying, I hope it's peaceful. Да, ушел дед в тот мир. Then, finally, I was ready to break the sound barrier. Собрала. All this plane could do was take off, accelerate, and fly up. Музычек такой вообще клёвый, вдохновляющий. В стиле все будет ништяк.
straight up, through the clouds, higher into the sky. Dark blue. I could almost touch it. Then I saw Osea's fighters. They were tailing something. A drone. They were going full out chasing that thing. Doing 30 Gs at least. Damn, I've never seen anything move that fast. It had a rose painted on it. The Erusian emblem. But that country's a whole continent away from here. Crap. It should have been a little better for you, piece of junk. Should have built a deterrent too. Блин, она же только вот долго собирала, они тут взяли, блин, и... А, ну да, нельзя же там летать, блин, ты же типа неопознанный летающий объект. Какого хера? Все тут, да, мы здесь. Да, спокойно вроде. Да спокойнее. Our radar site informed us that a group of unidentified aircraft was approaching. Communication systems went down immediately afterwards. We are led to conclude that they have attacked the site. Here's your mission. It's possible that the Yuzhen ceasefire agreement has been broken for the first time in over a decade. As of today, the Fort Gray's airbase squadron of the IUPF has been put on high alert. All members who have been ordered to sortie, fly there immediately. Find the unidentified craft, then use your weapons to round them up and force them to land. If the hostiles counterattack, then you will... What the hell was that? There's smoke! We're under attack. Numerous unidentified aircraft confirmed overhead. What? How is that possible? The tank farm to the north has been bombed! Many injured! Scramble! All units, take off and eliminate the unidentified craft attacking the base! Да я не пилот, я в основном пешком. Тут походу мышки даже нету. Тут, конечно, на геймпаде хорошо, наверное, играть, я не спорю. Ну, блин, я не играю на геймпаде, ребят. Чё, а, чё делать? Так. Блин, здесь реально нет мышки. Следующий район, предыдущий район. Триггер. Чё делать-то? Куе, масштаб камеры. Ой, что творится-то? Да ёлки. А как крутить? Что такое нам? Во! Прикольно. Блять, кто там пишет? Не отключил. Так, что делать-то? Я что-то не пойму пока малость. Так. Интер что ли нажать? О! Чё-то нажал. Инструктаж. Завершить задание. Инструктаж. Подробная информация о задании. Ну то ладно. Блин, я же еще не начинал. Давайте начнем. Чё это? F-104C. АВ. А он доступен, нет? А, приобретено. А что-то он сереньким горит. Так, скорость, маневренность у него какая-то стрёмная, устойчивость. У этого вроде устойчивость побольше. F4E, да? О, ну этого вообще ништяковая. И защита, смотрите-ка. А, ну только скорость, да, хромает. Левый контрол предосмотр, куе, выбор категории, легкий истребитель, а чё? Массивный палубный истребитель, перехватчик. Так, а чё такое куе? А ну я понимаю, это мне нельзя взять, да? Ну давайте это что ли возьмем. Так, выбор особого оружия. А тут ничего и нету. Чё это такое? Ракета класса воздух-воздух, способна поразить 4 целей одновременно. Это делает их... А
оптимальным выбором боюсь нескольких противников. Высокая надежность позволяет использовать их почти в любой ситуации. Так, берем. А, вылет. Чё такое 4 АМ? Это кто? Захват ракеты в воздух? Чё-то не понял. Так, ладно, выбор. Выбрать летательный аппарат, уберите особое оружие. А, ну, блин, ладно, вылет. Сейчас мы полетим. А, блин, загрузка. Остров Форт Грейс. Облачность, рассеянная облачность. Та-та-та-та-та-та. Сбейте бомбардировщики. Ба-ба-ба-ба-ба-бомбардировщики. Блин, я даже не посмотрел настройки графики. Что происходит? Ладно. Потом. Блин, здесь реально мушкеты. А как летать? Собака. Сейчас, чувствую, я полечу. Без мушки-то непривычно. Так, и чё? О, не, смотрите. Крылья дёргаются. О! Зажигалка. Опа, а чё такое? Так. А нет, это смог. О, мышка есть! А как шасси убрать? Так, чё? Нажмите 3, нажмите 1, чтобы отпустить нос. А как? Я не понял. А он чё, автоматом убрал? Да. Ой. О, вижу. Ой, блин, ничего не вижу. Ой. Я уж какую-то ракету выпустил. Прикольно. Да блин, пробел тоже, что ли? Да блин, ладно. Не, ну слушайте, мышкой маленькой я не прикалывался пока. Это надо прикалываться. Вообще, первый косяк, а? Как так-то? А где они? Вау! Жестоко на мышке, конечно, управление. Оказывается, внизу они где-то, да? Да блин, как тут навестись-то? Да блин, ребята, ну это вообще жесть! Ох, как непривычно-то, а! Ёпта! Вот честное слово, мышкой управление? Я чё-то думал, может клавиатурой будет, ну блин. Тут так всё, блин. Жестоко. Во! А так-так-так-так-так-так-так-так! Выпрямляйся давай! Да блин, тут так! А как целиться? Да. Ща, погодите. Блин, облака. Чё, был захват, да? Да? Попадание. Он еще живой. О, ну и что же. Ну, неплохо, да. Я согласен. Да, блин, с мышки не привыкну никак. Блин, а че на клавиатуре нельзя, да? Нет, нельзя. Ладно, полетели. Ух, красота. Ну, для первого раза, для того, кто не летал, наверное, это неплохо. Так, чё, успокойся. Так, делаем взлет. Точнее, ускорение.
Я что-то посмотрел, что там писалось. Потому что пока привыкал. Таки прямо. Графончик такой ничего. Правда, в облаках ни хера не видать. Так. Ты чё вообще происходит? Куда я лечу? Чё такое? А, вот они где. Это я куда-то наверх улетел, да? Они прямо тут. Я их вижу. И чё? Блин, тут как-то целиться очень сложно мышкой. А это типа там наши сзади, да? А когда у меня эта херня загорается-то? Да японский, блин. Ух ты ж, они по мне шмаляют, да? Гаденыши. Да, ну, короче, разобраться надо. Но я пока что-то не вкуриваю. А чего вы там внизу-то делаете, ёпта? Не-не-не-не, завязьте по мне стрелять. Да блин! Я сейчас, походу, разобьюсь, это точно. Так, все, я нашел себя. На, ребятишки. Это вам, блин. Не в стрелялки играть. Короче, тут надо прикалываться. А кого гасить-то? Я что-то не пойму. Это вроде наши, да? Угу. Вот этого козла надо поймать. А как его поймать-то? Он собака шустрый. А я с собакой этой мышкой вообще медленно. Да, ну это жесть. Прикольно, прикольно. Сейчас, короче, пока я тут буду привыкать, наших всех убьют. Да стой ты, мать твою, куда ты? Да. Как, мать вашу, вас догнать? На, ребятишки, ребятишки.
понимаю, мне нужно этот кругляшочек держать на нем. Да, и меня чуть не подбили. Но не подбили. Не подбили. Да. Однозначно, короче, на клавиатуре и мышке это не то пальто. Ёпта, они какие шустрые-то. Не попали. Ага, тут пулемет есть. Окей, сейчас я вас буду с пулемета. Ой, ну да, к мышке, конечно, вообще не привыкнуть. Почему, блин, мышки это сделали, а? Надо, короче, настройки заходить. Может, там что есть? МиГ-21, так это что, русский? Во, как я летаю. Вверх тормашками, мать его. Да. Да блин, короче, ребята, я только-то не долетаю, они сваливают. А как ты должен по ним стрелять-то? Да ты смотрите, это баланс такой, вообще жесткий. То есть, блин, ну тут не прицелиться. Ну они сразу сваливают. Вот, блядь, ко мне целится, козлы. Так, ладно, я чуть-чуть отлетел. Блин, сейчас я буду их... Да, и куда ты? Промах. На. Прикольненько. Тут, на самом деле, читать-то некогда. Чего там пишете? Поскольку тут... Ох-ох-ох! Он по мне, что ли, шмальнул? Вот же гад, а? Вот гад! Я тебя сейчас догоню. О! Как я? Ну вообще. Эй, ёлки, чё ж ты при мне-то тут развалился? Так, и чё, ускорение делаем? А здесь есть ускорение? Да, ребят, ну мышкой вообще, конечно. Тут чуть-чуть влево, чуть вправо, оно сразу. А куда летим-то? А вообще карта есть? А чё-то ничего нет.
Я так понимаю, вон на карте красненькая точечка, да? Вот они, вот они. Так. Синих, короче, мочим. А почему думал, синие это наши? Сейчас долетим. Где ты? Покажись. Сейчас я тебя, это мой. Он мой. Как я его? Ну, а вы думали? Это вам не хухры-мухры. Так, там еще кто-то, да? Так. Еще какие-то. Блин, здесь камера прикольно влево-вправо делается. То есть это вообще... Там косилка, может, по ним попадет. Так, ускоряловка. А чё, я не понял, мы против русских воюем, что ли, да? Опять и русские во всем виноваты. Ну да, как всегда. Чуть-чуть-чуть, используйте для смены оружия. Ух ты! Чё я сделал? Да ладно! Оружие 2, оружие 1. О, у меня 4 оружия было, а чё вы мне сказали? Неплохо, волк 2, тролливали усилевшие пару полезных советов, когда вернемся на базу. А, еще 2. Так, ускоряловка. Я тоже. Блин, ладно, пересохло. Я ж сухопутный. Я ж в воздухе никогда не был. Ну чё, неплохо. О, вижу, неплохо. Так, а я могу снова эту фигню сделать? Или она у меня кончается? Давай мы их сразу так еще. Ну и чё? Беспилотник ещё тут пулит. Давай проверим, проверим. Где вообще маленький? Как? О, камера. Блин, это неудобно, неудобно. Это что-то их там много. Ну, блять, промазал. Они так, значит, куда-то летят нацелены. Блять, по мне шмаляют. Чё-то, походу, нашего там подбили, да? Кричит уж больно сильно. Да, как опуститься-то? А, все, патроны кончили. А где он? Ща я крутанусь. Я сейчас не понял, как тут вообще прицеливаться. Для чего этот кругляшочек?
А тут еще кто-то, да? Ага, вот еще одного завалил. Я красавчик, красавчик. Так, и чё? За вами-то я вообще не успеваю. Меня погодите, ребят. Пока тут... О, еще вижу, да? Окей. Ой, чё-то их там много. Чё-то много. Ой, как их там много. Страшно аж. А, нифига, да? А я не пойму, как она целится. Типа, вот я такой лечу. Пролетел, типа. А чё пролетел? Валин по мне шмаляет. А вот вы промазали. Не попадете. Стреляй! Вау, и дали, я его с пулемета. Ну я хорош, я хорош. Увидали, да, как я? А я не могу к мышке привыкнуть, ребята. Тут еще это инверсия, блин, жмешь вниз, а она вверх. Вот. Стой, козлина. Да что ж такой шустрый-то, а? Давай, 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 полетаем. Блин, мне бы не разбиться ненароком. А он где-то внизу. Где? Блин, это наш. А этого я вообще не вижу. Это же вроде тоже не наш. А, блин, где этот миг? Короче, пойдем до того, что мне не нравится. Что-то я мимо него пролетел. Хорош. Сейчас я газку прибавлю. Типа, когда красный квадратик загорается, тогда что ли можно атаковать? А чё этот не загорается? Блять, по мне целится. Линяем, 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 линяем. Чё-то я не понял. Молодец. Не стреляйте по мне. Мне страшно. Не, вот это что летит? Это типа какой-то супер самолет там, что ли? Опять по мне кто-то целится. Не, погодите, ребята, а вот это что за фигня?
У-ху-ху-ху, как я его с пулемета-то, а? Браво. А то. Ага. Вот, задание выполнено. Прикольно. Выйдет с нами. Ага. Так, и чё? Возвращайтесь на базу, подготовьтесь. Всё ли, чувак, где база-то? Ух, топил. Так, а тут вообще сохраняться-то можно? Контрольная точка, начать заново. Нельзя. А вы куда? А я куда? Чё-то я не понял. Ага, всё, потемнение экрана, значит, капец. Чё это? А, это смотри, как я летал, да? Или нет? Повтор, да. Так, чё? Будем смотреть. Какой камеры? Да. Ну, прикольно, ребят, прикольно. Так, не, ладно, давайте пропустим. Я такой вообще летаю, как этот. Не, ладно, потом как-нибудь посмотрим. Первый полет все-таки. Да, прикольно, блин, тут реально, тут либо джойстик надо, вот этот самолетный, походу, вообще был клёвый. По-русски. International Union peacekeeping force bases all over the Yuuzhan continent were attacked in the same way. The damage is severe. Many wars are lost by failing to recover from the opening blows. That means successfully retaliating was very important. You may have turned the tides of battle here. А типа меня пока как я летал, что ли, или чё? Ну да, походу, я такой, ага. Вообще капец, я летал. Уничтожены цели. Мигов 9. Этих 9, это у одного. Бонусы, бонусы. Прикольно. В режиме камеры открыты. Чё? Компании. Ты можешь установить элемент в режим компании. А чё типа было? Следующее задание. Повторить задание. Так, ну чё, ребят, хочу сказать-то. Блин, прикольно. Необычно, прикольно, красиво. Наверное, блин, на сегодня, пожалуй, всё. Мы обязательно продолжим, соответственно, это всё. Спасибо всем, кто смотрел. Ставьте внизу под описанием, сами знаете что. Ну, всем пока-пока.